Ну, до игры понятно, что э, фаворитом было, безусловно, Динамо. Э, Динамо сегодня сыграл, наверное, одну из лучших своих игр. Если бы у Динамо был такой настрой против Янбойса, это мое сугубо мнение, то, конечно же, э, в результате мы не сомневались в победе Динамо. Э, игра получилась нервной. Мы выдержали этот натиск, и первые 25 минут всего наслаживалось хорошо, потом несколько ошибок неприятных у наших ворот, но э, во втором тайме не совсем, может, получалась игра в контратаку, но свои моменты мы имели. Я бы сегодня отметил командные действия Ворсклы, самодачу, желание, дисциплину и те, тот фарт, который сегодня присутствовал на нашей стороне, я думаю, ребята сегодня заслужили. Мы, безусловно, рады результатам и мы поздравили с этим наших ребят. И ваши живет Я сказал, что отметил бы командное действие в целом. А отдельно Саша Ткаченко, да, случилось случился неприятный момент, когда на первых минутах получил травму Богдан Шуст. И, конечно, было это неприятно. И замена вратаря, но парень вышел и, безусловно, отыграл так, как должен играть вратарь. Он сегодня действительно наверное, игрок номер один в Он выручал там, где должен выручал. Я видел спокойствие, была уверенность. И он отработал молодец. Заходя в раздевалку, команда встречала его аплодисментами. Это дорогого стоит. Наверное, он сегодня всю ночь спать не будет. Но большую-большую лепту в эту ничью внес, безусловно, Ткаченко. А он сейчас находится в больнице, пока, пока мне неизвестно. Ще запитання, будь ласка, якщо будуть. О, так. Давайте ми зараз от этой гри відійдемо. Это Кубок. Мы уже будемо настраиватися чуть позже на, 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 на Кубок. Сейчас на, перед нами стояла задача Динамо. І Дальше Зараз мы... непроста гра з составлю. У нас є время проаналізувати помилки, Наддихнути, восстановиться, готовиться на выездную игру с з «Стар». Володимир, будь ласка. Навіть незвично було бачити вашу таку спортивну агресивність на поля. Навіть суддям розповідали, хто відійшов м'яч там. Вы поверьте, я не любитель там рассказывать судям или какие-то это эмоции, если я там вел себя как-то неправильно, я прошу прощения, но это эмоции и за каждый мяч и за ты присутствуешь на поле с командой и тоже порой хочется выйти на поле и там себя отдать, но я понимаю, что есть судьи, они Моменты свои судят, так как они видят, и мне не вправе судить их или там осуждать, поэтому это всего лишь эмоции, это нормально. Ну, это жизнь, тренерская жизнь такая. Чего ты сейчас опыта Так, Борис Викторович, насколько серьезное поведение у Кулыча? по предварительным данным выпал где-то на неделю. Сейчас там ближайшие дни будет известно, будет ли он готовиться к игре со сталью или нет. У него на там лангета, вывихнул. Тоже неприятность произошла, вывихнул перед э, предматчевой тренировки плечо. Непри, неприятный вывих, вроде бы э, сделали снимки такого страшного, что мы предполагали, не случилось. И слава богу, я думаю, он парень сильный и восстановится буквально там за... 5 дней, неделю, я думаю. Если не составлю, то на следующую игру буду готов. Давайте подякуем. Спасибо, Спасибо вам.